Вот за этот квадратик 500, все правильно? Да, 500. You make the tool how old? Like 8 years ago. 8? 8. Окей. Тебе не принадлежит. Движающая река смерти прикалывает вот так ни о чем посидеть. Дофига еще лишних свидетелей, книжных издателей. Нарекаю тебя бессмертным, так веселее умирать в плену неудобных кресел, кривых зеркал. Подсел, не говори, бесит, нет, не пробовал, не бросал. Много такого начеркал, ни за доллар, ни счета духовная. Считай, это все просто юморком из бесплатных парковок, без блатных аккордов, но это другой вор. Ау, бля, стой! Стой, не убегай! Стой! Ау! Капли с потолка под опуском пота, кот вылокал, тони животное, стани, ну же стране нужно шоу. Все строго дешевое, стрёмно, когда не нашел большими шорох. Ты в шорох, в белых шортах. Пока держусь офшор, накатись и пошел на диалоги. Да, именно так все и было. Я делаю ноги, руки. Вот ребята приехали. Вдруг попадешь в сводку, мокрух с водкой. Протуха, печень уже протухла. Но песня не про то, как портовый бродяга утоп. Хлопни стопку портвейна, может это развеет. Давай сдохнем быстрее, чем кажется. Это касается каждого. Вот он. Да. И вот она вместе, с полоборота вместе. Вот ты готов на это подсесть. Или будешь от своей много рангов. Ну-ну-ну-ну. Но как прежде разит. Этакие паразиты, дай свою визитку. Да-да-да-да. Тебе буду иметь в виду. Накапалась потом капля меня, пока ты спал. Слово «Индия», оно внесет в себе бесконечность пространства, расширяющееся бесконечно. Я бы здесь остался. Просто берешь всю боль и направляешь в кисть. Рисуя первый лист, наносишь крупные мазки. Они передадут объем твоей любви. Если таковая есть, то холст окно откроет в лес, в котором много потаенных мест. И рокот неизвестный в кронах. За горизонтом похоронный город. Хуй с ним в омут, пускай уходит. Как чей-то стрёмный замысел, основанный на страхе сотен тысяч клонов, где слово ранит крепче пули и пробивая цель, мутирует в шизофазии цепь народа. Народный опиум, холоднокровное животное, ползущее бетонный катакомб условности и стены скользкие, внутри утробное уёбище, и я, как желтоокий волк, смотрю из бездны. Почтовый ящик замурованных подъездов, тот самый бог-микроб, который всех убьет, он постепенно съест на свой манер внезапно, покуда цикл не будет замкнут. Не видно замков в облаках, не показали нам, как там живут, поэтому мы будем тут с мутантами. Пьяный оракул сказал, я буду богатым. Давай накатывай, ставь на зеро. Урытый зелок дворы не спросит. Вот так пролетает жизнь на вас на глазах. Я понял, это неизбежно. Вышел и на балконе снял одежду, где вешал ниже на понтонах. Выше этого и на понтах наколотые наспех одета. А нас не пела пьеха, но лыжи едут куда надо. Малыш, ты слишком много плакал. Изливший душу оседлает твоего пони. Ты выпускаешь своих дельфинов, и они срут в твое море. Так глубоко, как
как минерал густо. Партия сыграна, Мориарти, кости на стол. Пусть их отпустит, а нас накроет в пасти грусти огромные. Они подстригутся под полубога и умрут. А это мы оставим вот тут. Ну чисто подарок Индии. Там и буду, кроме слов и шуток, тут не осталось других брошюр. И ты возьми, и я подержу, и ты возьми шуру, и это ставишь. Это неизбежно на западном побережье. Смотри назад, реже в скворечник на ветке. Все лились, удмурты, дожди лились мутные. Трамваи приезжали, метели, лепуты в курантах потели. Эффект бумеранга, так умирали туда и обратно. Опрятно одетые прятались в темноте. Трамваи приезжали, не те в библиотеке сплетения варятся на плите. Магнитогорский литейный решающий бюллетень. Лишайный кот трется об ногу дорогу больному. Серого неба бельмо играла фанера. И вы читали Бальмонта, вот это было дерьмо. Остальное терпимо, протеерей Пимон пролил пиво. Было липко, клипы лолиты. И я думал, мы так же могли бы. Мы так же могли бы. Она пытается себя исполнить. Радкозвон, радкозвон.